Елизавета Плотникова, город Уральск, 5-й Д-класс, Габдулла Тукань, родной земле. Хоть юнцом с тобой расстался, преданный иной судьбе, за Казани, видишь, снова возвратился я к тебе. Эти земли луговые, чувством издали маня, память мучая вернули на родной простор меня. Пусть несчастным сиротою в этом я возрос краю, пусть томили унижение юность горькую мою. Времена те миновали, птицы улетели прочь, дни былые вспоминаю, как с дурными снами ночь. Хоть твои хлестали волны, не пошел мой чел на дно, хоть твое палило пламя, не сожгло меня одно. И поэтому я понял, край мой, истину одну, что душа равно приемлет и огонь твой, и волну. Я постиг, что все священно, и обвин твой, и ручей, и гумно твое, и степи, и дороги средь полей, и весна твоя, и осень, лето знойное, зима. Белые чулки да лапти, да анучи, да с ума. И овчарки, и бараны, вся родная сторона. Любо мне и то, что плохо, даже то, чем ты бедна.